Это все. Ебать, на. Приехали, блядь. Сейчас ты удивишься, потому что некоторые заголовки просто невероятные. В это невозможно поверить. Когда правда ярче, чем... Блядь, дебил, блядь. Дебил. Лерка там обрадовалась бибизянке. Ох ты ж, блядь! Ебать, долбоёб, авария какая! Блядь, ёб твою мать! Прямо около меня машина чуть, ёб твою мать! Шлагбаум. Что скажешь? Спросил дядя Коля. Он выглядел угрюмо. Мы обшарили этаж и заняли позицию. Лестница здесь была точь-в-точь такая, как в другом крыле.
как, Зай? Видал, как объезжает яму, блядь. Или что он делает? Он не яму объезжает. Давай, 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 вытягивай его, братан. Эх, там, блядь, машина. Правильно, ныряй туда. Блять, а!